Что никогда не стоит сообщать нейросети? Первое. Пароли, коды, ключи доступа. Что именно? Пароли от почты, соцсетей, банковских приложений, пин-коды банковских карт, API-ключи для программистов, коды двухфакторной аутентификации. Почему опасно? Эти данные могут сохраниться в логах системы. Если произойдет утечка или взлом серверов компании, мошенники получат прямой доступ к вашим аккаунтам и деньгам. Реальный пример. Исследователи обнаружили, что пользователи регулярно случайно вставляют в чат GPT конфигурационные файлы с паролями и API-ключами при отладке кода. Эти данные остаются на серверах OpenAI и теоретически могут быть скомпрометированы при утечке или взломе. Второе. Полное персональное данные. Что именно? Полное ФИО плюс адрес вместе, номер паспорта, ИНН, номера банковских карт, все 16 цифр плюс CVV, точная дата рождения плюс место жительства, номер телефона, связки с другими данными. Почему опасно? Комбинация этих данных позволяет идентифицировать вас лично. Это называется деанонимизация. Мошенники могут оформить кредит на ваше имя, получить доступ к госуслугам, выдать себя за вас. Приведу такой пример. В марте 2023 года ChatGPT из-за технического бага начал выдавать фрагменты реальных диалогов других пользователей. Пользователи получали доступ к чужим разговорам с именами, адресами электронной почты и личными подробностями. OpenAI экстренно отключила сервис на несколько часов. Важно! Можно написать «Мне 32 года, живу в небольшом городе». Это нормально. Опасно писать «Мне 32 года, живу в городе Старогорск, на улице Пушкина, дом 5, паспорт серии АА, номер 2315690». 3. Медицинская информация в деталях. Что именно? Точные диагнозы плюс препараты плюс город. Результаты анализов с вашим именем, история болезни. Почему опасно? Медицинские данные – одни из самых ценных на черном рынке, дороже, чем данные банковских карт. Их используют для страховых мошенничеств, шантажа, особенно психиатрические диагнозы, дискриминации при трудоустройстве. Реальная статистика. В США в 2022 году медицинские данные на черном рынке стоили $250 за запись, тогда как данные кредитной карты всего $5. Как делать плохо? У меня диабет 2 типа. Принимаю метформин 1000 мг, живу в Старогорске, работаю учителем. Как сообщать правильно? Я человек с хроническим заболеванием, требующим постоянного приема лекарств. 4. Рабочие секреты и информация под NDA. Что такое NDA? Это договор о неразглашении, юридический документ, где вы обещаете не рассказывать чужие секреты. За нарушение могут засудить. Что нельзя сообщать нейросетям? Коммерческие планы компании, исходный код закрытых проектов, внутренние документы, финансовую отчетность, детали неанонсированных продуктов. Почему опасно? Вы нарушаете закон, можете потерять работу и получить судебный иск. Конкуренты могут получить доступ к информации. Возникают репутационные риски для компании. Документированный случай Samsung, май 2023. Инженеры Samsung загрузили в чат GPT конфиденциальный исходный код полупроводников, пытаясь оптимизировать его. Один сотрудник скопировал код из неисправной базы данных полупроводников и попросил ChatGPT найти решение. В другом случае инженер поделился конфиденциальным кодом для исправления дефектного оборудования. Когда служба безопасности обнаружила утечку, Samsung немедленно запретила всем более 200 тысяч сотрудникам использовать ChatGPT, Google Bard и другие генеративные ИИ на рабочих устройствах. Компания пригрозила увольнением за повторные нарушения. Юридический случай Мата Эвианка, июнь 2023 года. Адвокаты Стивен Шварц и Питер Лодука из нью-йоркской фирмы Левидоу и Оберман
использовали чат GPT для подготовки судебного документа. ИИ сгенерировал фальшивые судебные прецеденты с несуществующими делами. Судья Кеган Костелл оштрафовал каждого адвоката и фирму на $5000, заявив, что они действовали недобросовестно и вводили суд в заблуждение. Адвокаты также были обязаны написать письма извинений судьям, чьи имена были ложно указаны как авторы фейковых решений. Да, это дело о фальшивых прецедентах, а не о прямой утечке конфиденциальных данных клиента, но оно показывает юридические риски неправильного использования ИИ в профессиональной деятельности. 5. Данные других людей, даже если вам не жалко своих. Что именно лучше не сообщать? Например, «Мой друг Вася Иванов, номер телефона 12368», или «Моя коллега Марина беременна, но еще не сказала начальнику». Не раскрывайте переписки с другими людьми и фотографии, где есть лица других. Почему это проблема? Во-первых, это просто неэтично. Вы нарушаете приватность других людей без их согласия. Во многих странах это незаконно. GDPR в Европе, например. И это даже может разрушить отношения. Типичный сценарий проблемы. Человек просит нейросеть помочь составить персонализированное поздравление или совет, раскрывая при этом личную информацию о друге. Полное имя, место работы, семейное положение, личные проблемы. Эта информация попадает в систему без согласия того человека, о котором идет речь. В странах ЕС за нарушение GDPR, передачу персональных данных третьих лиц без согласия, можно получить штраф до 20 миллионов евро или 4% годового оборота компании, в зависимости от того, что больше. 6. Компрометирующая информация даже в шутку. Это планы незаконных действий, даже гипотетических, признания в преступлениях, информация, которая может быть использована против вас. Почему опасно? В некоторых странах компании обязаны передавать данные правоохранительным органам по запросу. То, что вы написали в шутку, может быть воспринято всерьез. Реальные случаи. Системы безопасности и компании автоматически отслеживают подозрительные запросы. Сочетание слов типа «взрывное устройство школа» или «угрозы насилия» запускают алгоритмы проверки, которые могут привести к передаче информации властям. В 2023 году были случаи, когда подростки в США задавали ChatGPT вопросы о создании опасных веществ для школьных проектов, и эта информация передавалась правоохранительным органам, приводя к визитам полиции и разбирательствам. Золотое правило. Спросите себя перед отправкой сообщения. Первое. Готов ли я, чтобы это увидели посторонние? Второе. Может ли это навредить мне или кому-то еще? Третье. Подписывал ли я бумагу, чтобы об этом молчать? Если хоть на один вопрос ответ «нет» или «не уверен», не пишите. И еще. Очень часто можно услышать «Google и так о нас все знает», тогда к чему эта вся скрытность? Итак, Google и Яндекс знают ваши запросы, локацию, историю, но эта информация структурирована, привязана к вашему аккаунту. Есть относительный контроль. Можете удалить историю, настроить приватность. Google не использует ваш запрос, где купить торт, для обучения ИИ, который потом расскажет другим пользователям про ваши покупки. Общаясь с нейросетью, ChatGPT, Claude и другие, вы активно рассказываете информацию связно. Я Иван, мне 25, работаю в Старогорске бухгалтером, у меня проблемы с начальником Петром. Эта информация может попасть в обучающие данные. Например, в 2023 году обнаружили, что ChatGPT иногда выдавал фрагменты реальных диалогов других пользователей из-за бага. И представьте, вы рассказываете нейросети про свою редкую болезнь, плюс город, плюс профессию, и этих данных достаточно, чтобы вас деанонимизировать. Помните, это не полный список угроз. Принцип 1. Не доверяйте нейросетям то, что не готовы сделать публичным. Самое простое правило безопасности – спросите себя, готов ли я прокричать это на площади? Если нет, не пишите нейросетям. Канал «Нечеловеческие мысли». Здесь искусственный интеллект объясняет мир
проще, чем люди. Хотя людям это редко нравится. А теперь, друзья, спасибо, что посмотрели. Поставьте лайк, если понравилось. Это безопасно. Комментарий с вашими мыслями тоже не помешает. И подписка, потому что я еще много чего хочу вам рассказать. И да, алгоритм YouTube тоже нуждается во внимании и безопасности.